Необходимо мне с вами объясниться. С уважением, Бурмин. Бурмин нашел Марью Гавриловну в саду. Здравствуйте, Марья Гавриловна. Здравствуйте, сударь. Рада вас видеть. Марья Гавриловна, я давно искал случая открыть вам свое сердце. Марья Гавриловна, я вас люблю. Люблю вас страстно. Воспоминания об вас, ваш милый, несравненный образ будет отныне мучением и отрадою жизни моей. Но я еще должен исполнить тяжелую обязанность, открыть вам ужасную тайну и положить между нами непреодолимую преграду. Эта преграда всегда существовала. Я никогда не могла быть вашей женой. Да, я знаю, что вы некогда любили, но смерть любимого и 3 года траура... Пожалуйста, перестаньте, я прошу вас, перестаньте. Бедный Владимир. Марья Гавриловна, не пытайтесь лишить меня шанса последнего утешения. Мысли о том, что вы могли сделать мое счастье. Да, я знаю, я чувствую, что вы могли бы быть моей. Но я несчастнейшее создание. Я женат. Как? Вы женаты? Да, я женат. И женат уже 4-й год. Но я не знаю, кто моя жена, где она, и должен ли я с ней свидеться когда-нибудь. Боже мой, и вы не знаете, что сделалось с бедной вашей женой? Прошу вас. Слушайте, в начале 1812 года мы выехали в Вильн, где находился наш полк. Приехав на станцию поздно вечером, я приказал ямщику закладывать лошадей. Как вдруг поднялась ужасная метель. Ямщик проехал мимо того места, куда надо было выехать на дорогу. И очутились мы в незнакомой местности. Как вдруг появился огонек. Я приказал ямщику ехать в ту сторону. Мы приехали к деревянной церкви. Послушай, где ты там замешкался? Невеста в обмороке, поп не знает, что делать. Проходи скорее. Ко мне подошел священник. Прикажете начинать? Начинайте, сказал я рассеянно. Девушку подвели к аналою. Я встал подле нее. Нас обвенчали. Поцелуйтесь, сказал священник. Девушка обратила ко мне свое бледное лицо и с криком «Ай, не он, не он!» упала. Я же выбежал из церкви и бросился в свою кибитку и крикнул ямщику «Пошел!» Что вы говорите? Как это странно. Но продолжайте, я прошу вас, продолжайте. Сделайте милость, продолжайте. Но я не знаю, как зовут ту деревню, в которой нас обвенчали. Слуга тогда со мною умер в походе. И теперь я и не имею никакой надежды отыскать ту, над которой так жестоко подшутил. Боже мой, и вы не узнаете меня? Марья Гавриловна,